Прямо сейчас нельзя сказать, что есть какой-то новый сюжет, который имело бы смысл описывать. Все, за чем можно следить, началось не сейчас и закончится не скоро. В такие моменты полезно поговорить о будущем, которое как-то вырисовывается. О том, куда все происходящее вообще движется. Невозможно не заметить одну важную перемену. Похоже, весь мир понял и смирился с тем, что нынешнее положение вещей не эксцесс, который можно просто переждать, что такова новая реальность, и она с нами надолго. Прямо об этом, конечно, не говорят. Но по тону заявлений, по действиям что российской стороны, что Украины и ее союзников ясно. Все исходят из модели, в которой через год будет война. А если не случится ничего непредвиденного, то война продолжится и через 2 года. Будет ли она более или менее интенсивной? Появятся ли в ней новые участники? Разольется ли она по европейскому континенту? Это пока неизвестно. Но вариант, что 2 армии общей численностью под 3 миллиона человек разойдутся по домам, из дня сегодняшнего кажется невероятным. Российские власти усиленно ищут новые источники пополнения личного состава на долгосрочную перспективу. На днях Владимир Путин подписал закон о списании просроченной задолженности до 10 миллионов рублей за заключение контракта с российской армией. Это щедрое предложение открывает очередной большой сундук с живой силой. Теперь на фронт приглашают тех, кто так лихо жил, что даже 3 миллиона подъемных не закрывают их долговые обязательства. Тех, кто находится не просто в плохой, но в безвыходной ситуации. Подписание такого закона означает, что Путин прекрасно понимает то, о чем мы тут без конца твердим. Платные люди – ресурс не бесконечный. Рано или поздно настанет момент, когда простым повышением выплат уже невозможно будет привлечь новых рекрутов. Те, кто не пошел за 3 миллиона, не пойдут и за 5. Новый закон демонстрирует, что российские власти определенно понимают, солдаты на фронте будут нужны еще очень долго. Еще очень долго не закончится кровавая мясорубка таких масштабов, что журналисты не успевают некрологи подсчитывать. Да, выплаты пока работают, но завтра могут и перестать. Значит, нужны свежие идеи для поддержания бесконечного потока контрактников. Региональные инициативы типа «Приведи друга в окоп и получи 100 тысяч» пока работают. Но что будет через полгода или год, когда нынешних желающих выгребут, а новые будут по-прежнему нужны? Об этом нужно думать заранее. Происходящее недвусмысленно намекает, что вряд ли у Дональда Трампа получится за сутки закончить войну. Все может быть, конечно, мы желаем всяческой удачи. Но пока Путин перестраивает свой режим правления и всю организацию жизни в России под то, чтобы политически безопасно и без массовых мобилизаций воевать без конца. Раздавать огромные суммы – весьма механический подход, но он работает. Наш режим осознал главную истину – воевать можно и без мобилизации. Рассылать гражданам повестки, охотиться на мужчин у станции метро – это очень и очень плохая идея. Но пока этого не происходит, пока государство в лице военкома не вламывается домой к гражданам, можно политически безвредно тратить людей. Депутат Бородай в припадке искренности признался, что на фронте воюют лишние люди. Само государство прям так не говорит, но понятно, что именно это оно имеет в виду. Имеет в виду, что если кто-то от большого ума схватил из кассы 3 миллиона, то сам и виноват. Если оглянуться назад, то становится ясно. Афганистан стал здоровым гвоздем в гроб Союза не из-за потерь как таковых, а потому что домой в цинке ехали парни 18-20 лет, де-факто подростки. Если бы советам хватило ума и денег все порешать баблом, отправить на войну не студентов, а 50-летних колдырей, жравших водку на городских лавочках, можно было положить в 20 раз больше народу, и никто бы не поморщился. Сейчас долгосрочная задача российских властей – найти новые категории лишних людей, как говорит Бородай. Найти таких персонажей, чью смерть общество не расценит как кошмарную несправедливость, а скажет: «Ну а что ты хотел? 10 лямов долгов списали, 3 ляма в клюве унес. За красивые глаза, что ли?» О чем точно никто из чиновников не задумывается, так это о том, что со всеми этими гражданами, которых так активно и дорого рекрутируют, делать после окончания войны. Когда получившая боевой опыт сборная солянка из уголовников, маргиналов, должников по алиментам и кредитам, такой себе ночной дозор имени Джорджа Мартина вернется домой и обнаружит, что деньги-то закончились, работы нет, а осколок в черепе никуда не делся. Вооружать всех непутевых личностей в стране, как не в себя, не задумываясь о последствиях, можно только в 2 случаях.
Либо ты, ну уж прям совсем кромешный идиот, который не видит причинно-следственных связей и будет биться головой о стену, а потом удивляться синякам и шишкам. Либо ты на 100% убежден, что они никогда не вернутся. Не нужно себя обманывать. Первый год, ну, может быть, полтора, для государства война была эдаким таким палаточным лагерем. Типа приехали, разложились, кое-как натянули тент, развели костер, принимали ситуативные решения, чтобы не сдохнуть от голода и холода. Тут мхом обложились, там соломой дыры заткнули. Мы смотрели и понимали, это времянка, которую наскоро развернули и кое-как тут перебиваются, но вообще-то хотят побыстрее вернуться к месту постоянного проживания. К мирной жизни, где можно в телевизоре воевать с НАТО, а при этом методично скупать недвижимость по всей территории зловредного альянса. Мы видели, что государство действовало так. Но сейчас все изменилось. Сейчас война уже выглядит как капитальное строение. Мы видим, как под него залили фундамент, построили стены, тянут магистральный газ и водопровод. Российское государство собирается так жить. Все признаки указывают на то, что жить нам с войной еще неопределенно долго. Причем с другой стороны происходит то же самое. Европейские союзники всерьез обсуждают прямое военное участие с отправкой своих войск или ЧВК. Мы знаем, как это работает. Если разговоры начались, то не через месяц, возможно, даже не через год, но в том или ином виде европейские войска на фронте появятся. Если можно дать какой-то прогноз на год-два, то он очень короткий. Те цифры некрологов, которые крутятся сейчас на медиазоне, видимо, через какое-то время покажутся детским лепетом. Что касается российской экономики, все прогнозы успешно делает Центробанк. Кризис развивается понятным и предсказуемым образом. Ответственные должностные лица говорят о нем прямым текстом. Запас прочности исчерпаем, а временные решения, которые помогали финансово-экономическому блоку стабилизировать экономику, не были рассчитаны на такую длинную войну. Это не значит, что российскую экономику ждет крах. Почему? Разберемся после небольшой рекламы. Ситуация в России становится все более непредсказуемой с каждым годом. И те, кто уехал, казалось бы, на время, сейчас начинают понимать, релокация затягивается, и пора бы уже осесть где-то. Но не в той стране, куда легче попасть, а в той, где хотелось бы жить. Где хорошая медицина, высокие зарплаты и качественное образование. Если вы хотите перебраться в Европу, обратите внимание на компанию Миркеа. Она поможет вам получить заветный ВНЖ стран Евросоюза – Германии, Испании, Италии, Дании, Люксембурга, Нидерландов, Португалии, Финляндии и Франции. Поможет также получить паспорт некоторых стран ЕС. На рынке они уже 8 лет. У них довольно высокий процент одобрений – более 95%. А если вы вдруг попадете в те 5%, кому отказали, Миркеа вернет деньги. Ну или бесплатно переподаст ваши документы на ВНЖ другой страны. С Миркеа вы сэкономите не только время, но и средства. Например, стартап-виза в Испанию требует готовый бизнес-план, который точно утвердит торгово-экономическое представительство Испании. Миркеа поможет вам превратить голую идею в такой вот бизнес-план и получить визу на этом основании. А стоить это будет от 12 900 евро. Помощь с получением паспорта ЕС стоит около 8 500 евро. Кстати, с моим промокодом КАЦ будет на 1000 евро меньше. А если поучаствуете в «Черной пятнице» с 15 ноября по 15 декабря, то скидка будет уже от 2000 евро. Оставляйте свою заявку на бесплатную консультацию на сайте Миркеа. Узнайте, какие страны вам подходят и какие визы лучше оформлять. Ссылка в описании. Продолжаем. Мы говорили о том, что в экономике кризис развивается понятным и предсказуемым образом. Что запас прочности исчерпаем, а временные решения не были рассчитаны на такую длинную войну. Но это не значит, что российскую экономику ждет крах. Слово «крах» в принципе неприменимо к рыночной или хотя бы частично рыночной экономике. Если организацией производственных цепочек для того, чтобы хлеб был на полках, занимается не Госплан, то катастрофа конца 80-х, когда просто еда закончилась, не повторится. Сейчас мы видим, что рубль потихоньку слабеет к доллару, инфляция растет, а ЦБ, который раньше быстренько прибегал и прикладывал к больному месту пластырь под названием «ключевая ставка», теперь ничего не может поделать. Экономика неотделима от того, что происходит со страной в целом. А в России никто не собирается останавливать связанные с войной гигантские расходы. Более того, государство ищет возможности, чтобы тратить еще больше. Экономика будет и дальше перекашиваться. При аховом дефиците работников этих самых работников будут отправлять на убой,
вытаскивать в непроизводительные сектора на пошив бушлатов и сборку дронов. В придачу, в рамках госпрограммы развития ксенофобии раз в пару месяцев мы будем видеть активность по отпугиванию мигрантов. Российская экономика адски наводнена рублями, и ее продолжат ими накачивать дальше. И даже довольно дорогая нефть ситуацию не исправит. Значит, рубль продолжит слабеть, а финансово-экономический блок, переругиваясь между собой и перекладывая ответственность, будет просто наблюдать за происходящим. Есть и катастрофический вариант развития событий. Если случится очередной раунд падения цен на нефть, то уже ничто не сможет предотвратить одномоментное схлопывание рубля к уровню где-то по 200 за доллар. Никто не сумеет остановить инфляцию на десятки процентов. Остановит ли войну такое развитие событий? Нет. Экономика и вся внутренняя жизнь страны официально принесены в жертву решению повоевать без конца. Поэтому кризис будет выглядеть так. Люди внутри страны постепенно беднеют, инфляция сжирает выросшие зарплаты, сильнее всего страдают те, кто не нажился на войне, ведь у них жрать нечего. Государство при этом не снижает, а только раскручивает масштаб военных расходов. Еще более интересен тренд, который не закончится до тех пор, пока этот политический строй существует. Активный передел собственности и власти гарантированно продолжится. Есть железное правило: ужесточение режима снаружи ведет к ужесточению внутри. Репрессии в отношении инакомыслящих раскручивать уже некуда. Открытые оппоненты либо сидят, либо уехали, либо в могиле. А значит, карательные механики обрушатся на головы тех, у кого есть что взять, у кого есть должности и активы. В 2024 году случился масштабный погром Министерства обороны и передел связанных с ним активов. Самые жесткие репрессии в высшем генералитете со времен сталинских чисток. Единственное, что отличает этот погром от сталинских – отсутствие смертных приговоров. Но множество фигурантов, которые вроде как выиграли от войны – генералы, высшие чиновники Минобороны, подрядчики армии, через кого проходили миллиарды – все они уехали в СИЗО, и свобода им в обозримой перспективе явно не светит. Совершенно очевидно, что это не последний такой акт государственного зверства в отношении тех, кто государству служил. Ведь помимо Минобороны есть еще много кланов, которые сидят на слишком больших деньгах и чувствуют себя слишком хорошо. Война – самое удобное время, чтобы добраться до тех, кто раньше считался неприкосновенным. Неважно, кто алчно потирает ладошки, обогащаясь на войне и смежных сферах. Сидеть на большом мешке денег сейчас попросту опасно. Уголовные дела против высшей номенклатуры, погромы целых министерств и вставшая на магистральные рельсы практика отъема имущества по так называемому пересмотру приватизации – этот сюжет никуда не денется. К сожалению, ближайшее будущее представляется очень похожим на то, как мы живем последние пару лет. С одной стороны, постоянно происходят какие-то поразительные и беспрецедентные события. С другой, те тренды, которые были очевидны, продолжаются без больших изменений. Выходит удивительно. Невозможно предположить, что случится через неделю. Большие аресты, резкое падение рубля, военный мятеж, масштабные ракетные атаки в обе стороны или что-то еще. Зато, к сожалению, довольно легко из ноября 24-го представить ноябрь 25-го. До завтра.